матч неоднозначный. Это вы видели. Вроде бы мы и выиграли, и хорошо. И выиграли два матча подряд. Это первый раз, кстати, две домашние игры чисто выиграли, да? 6 очков завоевали. Это очень приятно. Но есть такие моменты. Ведя в счете 3-0, мы доводим дело до 3-2. Нервничаем, переживаем. Ну, соперник помогает, мы в пустые ворота еще забиваем. Может быть, на данном этапе это и хорошо, что мы вот такие ошибки сделали. Я имею в виду ошибки на льду. Теперь мы будем знать и впредь, может быть, не допустим их. Но здесь есть объяснение вот таким ошибкам. Ведь ребята очень хотели показать хороший хоккей. Хороший в плане результативный. Сколько бы я ни сдерживал их, играть строго от обороны, не давать сопернику заходить в нашу зону, они прямо лезли, вырывались из рук и лезли вперед, чтобы показать зрителям, как они хорошо могут играть, как они могут забивать красиво. Что-то получалось, что-то не получалось. Но это единственное объяснение того, что мы все-таки 2 гола пропустили, а хотели еще больше забить. Одной из задач, которая была выдвинута сегодня, это усложнить, так скажем, игру Сахалина, усилить оборону, усложнить игру. Сайзе макетиру спиду. Не представился шанс сегодня, потому что Сахалин выигрывает по силе, по мощности, и даже быстрые наши игроки не нашли шанса сегодня. Пошли такие голы, когда ребята действительно лезут на ворота с мясом, с добиваниями голы.
не знаю, очень много этих голов, и это радует. Нужно продолжать так же это все делать. Работа в этом направлении дает хорошие результаты. Само собой приятно играть и в обороне, и в принципе вести игру, когда забивают по 4 гола. Соперник тоже приехал не просто так, они тоже хотят выиграть. Не сказать, что мы расслабились, они добавили. Я бы, честно, отдал Кириллу Старцеву за гол в ходу. Очень красивый гол. Таких голов у нас, к сожалению, мало. И очень приятно, что они постепенно появляются. У нас были такие голы во Фриблейд, Леха Ткачук забил. Вот Кирилл Старцев забил. То есть хочется таких голов еще и еще. Это очень красиво и здорово. И деморализует себе это здорово, такие голы.